Кашель является очень важной темой. Кашель как симптом может присутствовать в результате изменений во многих тканях, в зависимости от пораженной ткани. Например, ларингеальная эпителия, эпителия бронхов или интиможаберные дуги, что вызывает набухание кашля у людей. Существуют различные симптомы и признаки кашля. В то же время в каждом из этих случаев кашель необходим. Кашель не является заболеванием, но и своего рода механической обработки процессов энхансер. Существует также понятие «сухой кашель». Все виды кашля я кратко расскажу. Давайте начнем с наиболее распространенным типом кашля, то есть влажный кашель, который присутствует при выписке из стационара. Секреция кашель выходит из легких и горла. Кашель гортани и покалывание, царапать, укусы, который вызывает кашель, приводит к изменению эпителия гортани. В правой рукой женщина в гортань эпителий реагирует на чувство страха, паники. Когда женщина что-то напуган. Говорят, что кашель возникает из-за конфликта «напугал» или «я боюсь». В то время, когда женщина боится, на эпителии гортани появляются язвы. И потому что эпителий имел это раньше, в настоящее время подвергается воздействию воздуха. Он производит так называемую внешнюю чувствительность кожи, то есть в течение активного периода конфликта до тех пор, пока существует изъязвление и расширение диаметра гортани. Нет никаких симптомов. Биологическое значение изменения в клетках при расширении диаметра дыхательных путей. Так испугалась женщина, или женщина, не издавая ни звука, она могла дышать легче, не обращая внимания на себя хищником. Когда конфликт страха и террора будет решена, затем начинает ларингеальная регенерация эпителиальной, связанного с пролиферацией клеток. Во время процесса регенерации гортанный эпителий становится более восприимчивым, чем обычно, что вызывает очень неприятное ощущение чего-то ползающего в гортани, что вызывает кашель. Тогда человек делает временное облегчение кашель несколько раз. Кашель необходимо, чтобы избавиться от слизи, возникающих в процессе восстановления тканей. Тело очищается, избавившись от тела бесполезным для него веществ. Старое название этого процесса является воспаление верхних дыхательных путей. Второй случай, в котором имеется влажный кашель, воспаление эпителий бронхов, также называется воспаление нижних дыхательных путей, более или менее от места вниз. Если есть изменение, чтобы назвать это изменение эпителия бронхов, у двуручного мужчины репродуктивного возраста. Если существует конфликт, озабоченность по поводу территории, когда он боится своего имущества, сайта или зоны влияния, когда кто-то или что-то угрожает его собственности, когда они хотят, чтобы он что-то поднять, взять, что является его собственной. Например, они хотят взять на себя его бизнес. Они угрожают его доходы, так боятся потерять то, что принадлежит ему. Затем в течение активного периода конфликта там появляется, также не дает признаков изъязвления, который не чувствовал. Даже в случае конфликта длится в течение нескольких месяцев или в течение активного периода. Мы не ощущаем симптомы. Мы не чувствуем себя болячки бронхиально-эпителиального, не испытывает кашель. Или симптомы, как правило, связаны с периодом выздоровления от болезни. Только тогда, когда конфликт разрешен и пострадавший успокоится. Больше не придется беспокоиться о своей собственности, которую никто не хочет, чтобы забрать, и который, наконец, является безопасным. Начинается воспалительный процесс восстановления. Ранее язвенный эпителий возвращается в состояние в процессе клеточной пролиферации. Исторически сложилось так, было определено как бронхит или бронхит. И в более серьезных случаях более длительный срок, но они такие же, как бронхит. Злокачественный эпителиальный бронхиальный рак. Хотя это была обычная пневмония, возможно, более серьезными, чем обычный пробег. Оказывается, что воспаление легких известно как пневмония или бронхит.
Следовательно, в процессе восстановления бронхита, и когда я описал, появляется воспаление, реальный конфликт разрешен. Поэтому, когда вы начинаете испытывать кашель, если они не возобновить конфликт, это означает, что период восстановления от болезни. Поэтому, когда кто-то кашляет, харкать, мокрота или слизь, это действительно симптом, указывает на очищение легких. Когда кто-то еще происходит бронхит, и он немного кашляет, тогда мокрота становится густой и выходит в виде гранул. Если кто-то часто кашляет, затем капает в легкие флегмы пены, как таковой выталкивается во время кашля. Не бойтесь, просто мокрота вспенивается, вот и все. Поэтому кашель может сопровождаться выделениями, что называется ларингеальной конкретной программой или специальная программа эпителий гортани, или конкретная программа бронхиальной эпителий. Это государства, которые сопровождаются влажным кашлем. Явление сухой кашель был вызван таким образом, так как оно не сопровождается каких-либо изменений в эпителии. Там нет рубцевания волдыри или участки, покрытые эпителиальным воспалением. Существует только кашель, кашлевой рефлекс, который не может быть остановить каким-либо образом. Голова находится в центре, отвечает за моторики бронхита и ларингита. Называется центром двигаться мышцы гортани. И центры бронхита мышц движения, которые используются во время выдоха воздуха. Бронхиальных мышц курорт двигаться, расположенный на правой стороне. Центр, чтобы переместить мышцы гортани и голосовые связки, расположены примерно на сантиметр ниже центра речи. У передал человек на реле, расположенных в центре двигателя бронхита, влияет так, конфликтная озабоченность по поводу собственности. Это не об угрозе, больше онемение, импотенция встряхнуть. Онемение, что происходит не тогда, когда человек вдруг становится известно о неизбежной опасности, но в то время, когда он уже был атакован. Кто-то напал на меня и хочет, чтобы забрать то, что принадлежит мне. Например, когда кто-то стоит на краю дороги, машет и вызывающему помощи, я напугать и будет оставаться, чтобы дать ему. Затем подошел к моей машине и, положив пистолет к голове, чтобы украсть машину. Человек оцепенел от шока и ужаса. Не так много смущен ситуация, что чувствует страх за их благо достаточно сильным, что он не в состоянии убежать. Такое ощущение онемения или даже паралич, которое является отражением страха, конфликта судьбы. Это влияет на области мозга, вызывая бронхиальную мышечную слабость, так как мать природа сделала выживание нашего случая. Особенностью бронхиальной мышечной слабости является его прогрессивное поведение. Даже из-за большого или долгоиграющего конфликта мышцы бронхов отказываются подчиняться полностью. В лучшем случае из-за возникновения конфликта мы будем испытывать возрастающие затруднения дыхания. Когда конфликт разрешается начать выздоровлению, в начале проблем с дыханием еще повысить. Это вызвано отеком центра перемещения бронхов, что до сих пор ухудшает передачу стимулов, таким образом бесперебойное функционирование бронхов. Когда специальная программа бронхиты достигла критической точки эпилептик, мы действительно наблюдаем эпилептического припадка бронхиальную мышцы. Это будет называть непрерывным, не давая остановку, неконтролируемый кашель. Человек начинает кашлять и не мог остановиться. Из легких не может убежать или мокротой, или других выделений не может быть ничего кашель. Но вы не можете остановить кашель. Это эпилепсия бронхиальную мышцы, который называется сухой кашель. И часто путают с астмой, тем не менее составляя совершенно отдельный вопрос, которые не будут перемещены в это время. Тем не менее, в этом случае происходящих из легких кашлем рефлекс, который дает человеческие непроизвольных сокращений легких и проблемы с дыханием. Это на самом деле является симптомом кризиса.
Если кто-то в этом кризисе возникает и появляется сухой кашель, пожалуйста, успокойтесь, потому что конфликт до этого кризиса был решен. Вы просто должны терпеть симптомы кашля, не впадая в панику и не испытывать еще один конфликт, что было бы равносильно падению в порочный круг. Как может быть из-за грабежа, чтобы попасть в порочный круг? Человек начинает кашлять, и кашель сохраняется, потому что боюсь, что может быть что-то серьезное с ним не так. Он начинает опасаться за свое здоровье и падает обратно в конфликт, который отключает предохранитель в том же самом месте. Если кто-нибудь в этом ввинчивается, кашель регулярно он преобразовал. Это может занять еще больше времени. Так с праворуких мужчин. Конфликт страх собственности может начать внеочередную программу эпителия и бронхиальную мышцы. Хотя ни один из них не является смертным, это неудобно и утомительно. Поэтому они облегчены путем лечения симптомов кризиса. На левой стороне ниже центра ответственного за подкладку гортани двигатель коры головного мозга. Они рели гортанные мышцы, около сантиметра ниже центра речи. Эти рели управления двигателем мышцы гортани и голосовых связок. Таким образом мы извлекаем себя от голоса. Речь — центр регулирования движущихся губ. Мы формировали слова и предложения, в то время как центр, движущийся гортань, вопрос голоса. Он управляет, направляет и реализует. В правой рукой женщины, будучи в возрасте полового созревания конфликта, страх проявляется в виде онемения рели гортань. Женщина внезапно атакована. Это не длительные чувства страха, но и насущная необходимость бежать, которые не могут быть достигнуты. Поэтому, когда женщина не имеет возможности убежать и все же боится, организм не будет вызывать язвы в бронхиальном эпителии и тем самым расширили дыхательные пути. Это затронет только гортань. В результате ухудшения двигательных навыков голосовых связок появляется хрипота или даже полностью исчезает голос. «Я боюсь» страшно, я не мог найти свой голос. Это биологически оправданная реакция организма в момент нападения на женщин в гнезде. Давайте мужчина отправился на охоту ради семьи, он вернется вечером, приносил домой ужин. Между тем в передней части квартиры или дома он появляется нападающий, вызывает террора женщин. Как реагирует перепуганную женщину? Конечно, он прыгает, ее пульс становится возбужденным, и, будучи в страхе, начинает задыхаться. Для того, однако, он не мог произнести ни слова о том, что получилось бы нападающей. Так что это может занять гнездо, не замечая этого. Тело ослабляет голосовые связки и мышцы гортани. Что угрожает женщина, не привлекает внимания и даже через вокализации. Это интересная биологическая реакция организма. Логика мы можем понять только путем изучения истории эволюции. Таким образом, принимая во внимание данные об истории эволюции, физиологические данные, и среда, в которой программы появились необыкновенные биологические, мы можем понять его смысл. В ходе внеочередной программы мышц гортани в активном периоде усиливает частичный паралич. Это означает, что пострадавший будет иметь хриплый голос, или даже оно исчезает. С другой стороны, когда конфликт разрешен, начать выздоровлению и находится в этом месте синаптический комок набухать, вернуться к нормальной жизни. Тогда мы чувствуем себя в этом месте в непосредственной близости от храмов. Головная боль, например, жжения или поножовщины, когда указанное единовременно в период автоматической. Состояние этого человека, по-видимому, ухудшилось, потому что он до сих пор не может найти свой голос или использовать гортань. Во время кризиса и после эпилептического припадка мышц гортани, в форме сокращений, которые вызывают кашель, человек тогда кашляет, горло душит, не может остановить кашлевой рефлекс.
Когда дочь одного из моих друзей пошел на работу за границу, она начала читать статьи об изнасиловании, и невежественные женщины собираются работать в проституции. Так как ее дочь работала в клубе знакомых, все время боялась, что не было сделано со своими проститутками. Не заключен в тюрьму или вплетен в чем-то плохим. Она не хотела потерять свою дочь. Тем не менее, это нервное ужасно, боюсь, что вызвало больше и больше рецидивов конфликта. Следствием этого было отставая в течение многих лет систематически повторяющиеся приступы сухого кашля. Я поговорю с ней, она отвечает и до сих пор хрюкает, и таким образом не в силах остановиться. Таким образом, кашель, что на самом деле сокращение мышц, которое возникает в результате конфликта, связанного со страхом. Когда, наконец, конфликт будет решен, кашель успокаивается. В конце концов, полностью исчезают и полная функциональность, возвращается гортань. Это самые распространенные причины кашля. Таким образом, существует два типа мокрого кашля, ассоциированного с отделением мокроты. И существует два типа сухой кашель, который вызван тремор, когда человек буквально не может остановить кашель. Независимо от того, какой тип кашля, разговорами всегда появляется в период выздоровления от болезни. Все равно, является ли она связанной со специальной программой эпителия или специальной программой двигателя. Обсуждая кашель, я хотел бы обратить внимание на одну конкретную программу. Это происходит так часто, как это обсуждалось ранее. Теперь, что кашель также присутствует с плевритом. Только вот теперь другие чувствуют, или кашель качественно отличается. Возьмем, к примеру, пятый заболеваемость причиной. Поэтому специальная программа интимно-жаберная дуга. Название происходит от жаберной дуги шейных лимфатических каналов, которые на ранней стадии развития организма не функционировали как вены. Подтверждением этого является тот факт, что покрытие их изнутри интимы же здание, что эпителий, покрывающий внутреннюю сонную артерию и других крупных коронарных артерий. Внутренняя часть вены высылана эпителием в случае возникновения препятствий для циркуляции крови. В этом случае за счет уменьшения толщины эпителиального слоя увеличивается до диаметра кровеносного сосуда. Таким образом, тело справляется с необходимостью поддержания сердечной сосудистой системы. Таким образом, внутренняя часть лимфатических каналов покрыта внутренней мембраной, которая представляет собой очень тонкий слой на внутренней стороне канала. Если кто-то страдает от так называемой фронтальной боятся конфликта, чувствовать страх конфронтации. Например, трепещет от этого заболевания, боится симптомов или опасных ситуациях. Новая медицина сказать, что лобовой страх конфликта. Она дрожит от страха, опасно, невозможно освоить неловкое положение. Это страх в тупик, который превращается в физиологический конфликт, потому что человек боится, что, учитывая ситуацию, становится бессильным, не будет в состоянии справиться, попадает в беду, пробираться в тупик, не имея возможности спасения. Между собой мы называем это совместно, теперь будет конфликт. В период активного конфликта, потому что он относится к эпителиальной ткани, составляющей внутренний барьер. Есть гиперчувствительность в области шеи и ревной вены. Если кто-то прикасается к что, теперь будет конфликт. Человек начинает чувствовать боль жгучая, так как это может происходить на таком участке. Вам нужно некоторый опыт, чтобы иметь возможность различать разные виды боли. Кто на что не знает, что он является мирянином или протестирован только на короткое время, не сможет точно определить происхождение боли. Просто показать болевые точки, которые исследование будет уделяться его сердцу, легких и плевры, но не болезнь обнаруживается. Это происходит потому, что в традиционной медицине утверждают, что жаберные дуги и, следовательно, шейные лимфатические каналы не имеют интиму. Поэтому не может произойти воспалительные изменения. Было обнаружено, однако, что существуют непризнанные структуры до настоящего времени,
Таким образом, воспаление внутренней еремной лимфатических каналов с диагнозом неходжкинской лимфомы (АНК), неходжкинская лимфома НХЛ. Название происходит от того, что вы можете увидеть, что воспалительное изменение не подлежит тому же каналу лимфатической, просто что-то другое, и поэтому он говорит, что это не лимфома лимфатических каналов. Это не означает, что есть воспаление интимы лимфатических каналов. Только что в лимфатической системе была установлена пароли невоспалительная. Слово «лимфома Ходжкина» не что иное, как воспаление внутренней оболочки шейки лимфатических каналов. Является ли это какой-либо причиной кашля? Покрытие внутренней мембраны шейной, а лимфатические каналы работают с черепно-лицевой области от уха через шею вниз, заканчивая более или менее в средостении, в середине грудной клетки. Если указанная внутренняя мембрана соприкасается воспаления в лимфатических каналах, эпителиальный клапан для предотвращения обратного потока лимфы, то есть мокрота, просачиваясь из внутренней мембраны канала лимфатической, которой можно сравнить с холода, произошедшей в ходе воспаления верхних дыхательных путей. Поскольку клапан и разряд не может вернуться назад, что делает его, идет в легкие. Это односторонний процесс, так как клапан предотвращает обратное. Мокрота выдавливается в легкие, и отработав их, ткани вызывает отек и увеличение объема легких. Это также вызывает очень неприятные чувства и кашель. Человек чувствует то, что что-то в легких. Тем не менее, он не может кашлять. Дискомфорт еще больше. Неизвестно, что вызывает это ощущение давления в легких. Человек начинает бояться. И в то же время говорят, что Мать Природа был очень добр к нам. Она была умной и обеспеченнее. Потому что я думаю, что только тогда, когда шейные лимфатические каналы были клапаны, которые предотвращают обратный поток выделениями, не наезжать легких, которые ткань очень и абсорбенты без осложнений, даже если вы чувствуете дискомфорт, может принять выделениями. Это не вызывает каких-либо осложнений. Вы не можете умереть от него. Вы не можете получить от стрэнгла. Человек просто очень мощный интенсивный кашель и чувствует давление в легких. Мать Природа прогрессировала очень снисходительно. Я представляю себе, если мокрота может отступить лимфатическую каналы. Это хит в мозг. Заполнить бы его, как он наполняет легкие, которое в скором времени окажется фатальным. А так как Мать Природа была своего рода, он изобрел клапан, который вызывает секрецию временно переходит в легкие, что вызывает дискомфорт. В этом случае кашель также имеет смысл. Когда человек страдает от подобного отека легких, проводят исследования. Получать в их описании, которая видна тень в полости легких. Потому что вы не можете точно определить, что это такое. Вы не будете знать, что есть опухоль, которая может произойти на местном уровне и вызывать такие симптомы. Потому что, как говорят, видимые пятна вокруг бронхов и их филиалов. Давайте вспомним, что там воздушные трассы Толстое. Есть бронхиальных хрящей кольца. Что предотвратить их крах? Трахеи и дыхательные пути состоят из хрящевых колец, которые также присутствуют в бронхах. Поэтому независимо от того, как неудобно это было ощущение того, что область легкого человека присутствует пятно, где расположен бронх и легочные вены на ветку, это не произойдет. Это просто чувство дискомфорта. Таким образом, признаки кризиса, когда возникает такая специальная программа под названием панических атак. Так что я не скрываю тот факт, что отек легких, сопровождающихся кашлем, связанный с панической атакой. Я хотел бы добавить также, что пятно вы можете точно узнать на рентгенограмме как круговую тень на легкие, и который не пятно, а опухоль. Не выходить за дураков, неспособности найти раковые клетки в извлеченном исследовании отрывок. Они назвали мелкоклеточный бронхиальных карцином.
Теперь мелкоклеточный рак легких – это не маленькая клетка, не рак, но отек легких. Пусть кота из мешка, даже в случае традиционной медицины, чтобы понять что-то предусмотрительно. Доктор Хаммер говорит, что в принципе любое заболевание ранее не поставлен правильный диагноз. Это не означает, что ученые являются слепыми, глухими или с ограниченными возможностями. Но они видели только знаки, нацарапанные их есть, покраснение, кашель, видимое пятно. Они не знали, что происходит и почему они происходят, так что они были в состоянии контролировать процесс болезни. Они были не в состоянии понять это. Поэтому они начали совершенно излишне бояться его. Так известный мелкоклеточный рак легких – не что иное, как отек легких. В связи с приходом выделениями легких образуются при воспалении внутренних еремных лимфатических каналов. Здесь тоже может появиться кашель. Так что если кто-то еще происходит, самое главное, чтобы не упасть обратно в конфликт, в результате чего это симптомы. Таким образом, страх конфликта, что теперь будет конфликт. Не сдавайтесь это чувство. Как мы уже знаем, что с нами происходит, это преувеличение бояться. Самое главное, чтобы знать, что точно не умрет и не задушить себя. Таким образом, вы должны терпеть эти симптомы. Вы можете использовать противотечное, освободив головная боль убийц, работающих на временное удаление синаптических отеков узелки, что дает облегчение, боли ощущаются в ткани. Самое главное, что вы не можете умереть от него. Я описал 5 по частоте причиной кашля. Вот почему это так часто, что многие люди попадают в обсуждаемый фронтальный страх конфликта. И многие люди получают паники. В частности, когда кто-то в течение 3 недель не может выйти из такого конфликта, находясь под влиянием страха, что произойдет, то конфликт прекращается. Затем, после того, как 3 недели, первый следует неделе, появляется опухшее. На следующей неделе очень внимательно вы можете увидеть вышеупомянутую круговую тень. И на 3-й неделе изменение отступает и в конце концов исчезает. На 2-й неделе выздоровления, и так на 5-й неделе после появления конфликта наступает приступ паники, увеличение частоты сердечных сокращений и состояние общего возбуждения, которое на уровне психики проявляется таким образом, что если человек управление автопилота, что-то мы чувствуем, хотя нет никаких специфических симптомов, как и в случае с эпилепсией кризиса в физиологическом, так на уровне психики проявляется эмоциональное напряжение в результате опыта в течение активного периода конфликта. Мы считаем, что теперь случилось со мной. Это чувство называется приступ паники. Если кто-то регулярно попадает в такой конфликт, мы говорим, что боится паники, нападения. Затем стрессовые это попадает в порочный круг тех, кто страдает от паники. Конечно, нет такого заболевания, как паника. Это старый давно не использовался определить. Это означает повторяющиеся приступы паники. Они происходят потому, что человек, мужчина или женщина, я до сих пор подчеркнул о том, что может случиться. 6-й наиболее частой причиной кашля является специальная программа плевры. Пугает, кто-то говорил ему, что у него есть место на легком, добавив, что это было не только рак, который будет метастазировать. Это вызывает стресс в организме человека. Он думает: «Боже мой, у меня есть что-то в ваших легких, возможно, вам придется вырезать. Открою, будет обрезано. Что случится со мной?» Существует страх подвергнуться повреждению и связанного с волнением. Человек боится вашего тела, ваших легких. Это чувство вызывает утолщение плевры. Плевры загустеет бессознательно, не вызывая никакого дискомфорта. Я видел довольно опухоль размером с кулак в груди, что медленный рост не приводит в активный период никаких симптомов. Конечно, вам не нужно достаточно подрастает. Для такой большой опухоли она занимает до 2 лет рост 100
Просто плевры утолщаются до нескольких миллиметров, что происходит в результате конфликтов в повседневной жизни, которые вызывают до нескольких миллиметров комок. В течение активного периода нет никаких симптомов. Когда конфликт сохраняется, появляется плеврит. Дамы и господа, я хотел бы сообщить, что нет плеврит, предшествующий мезотелиомы плевры или внешний вид опухоли. Так рано утолщения. Если есть кто-то с плевритом, это также очень удобно. В общем, чувствовали дискомфорт во время восстановления зависит от числа конфликтов перед воспламенением. Воспаление вызывает кашель. Здесь снова указывает на тот факт, что различные типы кашля отличаются друг от друга, а не во время черпая свободный воздух, потому что нет никакого раздражения, вызванное протиркой долей легкого. Но при глубоком вдохе, когда легкие перемещаются по отношению к плевре, что вызывает боль в груди. В период выздоровления от болезни, то есть когда воспаление легких, он очень чувствителен. Существует чувство царапин, покалывания, жжения. Когда мы получаем воздух, это как кто-то шкурка бегал внутри легких или груди. Именно тогда появляется кашель у людей. Таким образом, во время этой конкретной программы индуцируется кашель через дискомфорт, вызванный симптомы плеврита. И здесь есть также чувство кашля, которое побуждает нас Мать Природа, потому что в его случае легочные доли отделения от плевры и не слипаются во все времена к воспаленной области, которая позволяет производить очистку полученных выделениями там. Таким образом, кашель позволяет процесс очистки. Таким образом, даже в случае света длительностью недели плеврит кашель, которая происходит в результате его чувствительности в течение этого периода, было бы по существу шестой наиболее частой причиной кашля. Существует одно главное правило. Кашель, хотя на него посмотрите, есть период выздоровления, если человек не попадает в новые конфликты. Потому что если кто-то попадает в порочный круг, то по крайней мере полчаса прежде чем он был в активном периоде, она уже начинает кашлять. То изменение в быстрой последовательности. Что важно после прекращения конфликта является то, что конкретная программа заканчивается и кашель проходит.